ГСП онлайн. Городские новости сейчас. Воскресенье, 14:00. Дом культуры поселка Ярига. Концерт духовно-патриотической музыки. Это действо стало по-своему событием. Нечасто на сцене одновременно можно увидеть православные хоры воспитанников музыкальных школ, известных солистов и авторов-исполнителей. Открывает программу духовные песни, молитвы. Их исполняют без аккомпанемента, только с озвучием голосов певчих хора. Каждое выступление своего рода тропинка, которая может привести любого желающего к вере, в храм. Это такая область человеческой жизни, в которой очень легко можно совершить ошибку и испортить что-то в отношениях именно вот человека и Бога. Поэтому ответственность, волнение, только эти два чувства. Воспитанники музыкальных школ вносят свой колорит. Их номера исполняются под аранжировки или с аккомпанементом, но всегда вживую. Отдельное открытие концерта авторы-исполнители. Они поют песни на свои стихи и музыку. Одна из них — Ольга Рыбачева. Как рассказывает женщина, ее тексты, как и многих других творческих людей, это наитие. Вдохновение, которое застает тебя, когда и где не ожидаешь. Когда я жила далеко, мне приходилось на месяц уезжать. И как-то после одной вечерней службы вышла, и такое, там они пели такие же песнопения, как у нас. И так вот защемило сердце, захотелось домой в наш родной храм. Так родилась песня. Нашла огрызок бумажки, карандаш. Как-то, наверное, у всех бывает. В рамках концертной программы прозвучали песни на стихи местных поэтов, например, сыктывкарской служительницы МУС Надежды Мирошниченко. А кульминацией стала песня в исполнении хора ветеранов войны и труда Ухты, а также Константина Фреймана. Автор слов — сам солист, а музыку написал Сергей Коваль. Важная деталь — концерт благотворительный. После его окончания зрители попросили пожертвовать кто сколько может на выходе из зала. Деньги пойдут в помощь семьям, воспитывающим детей-инвалидов.